ноутбук, ставим тут стримы, идет у нас, мы смотрим, типа, то, что крылья, то, мавики летают, типа, и уже туда в принципе, там и цели берем и всё по информации, которая нам нужна. Табуретка моя тут, Сел, блядь, полетел. Коммуникация с теми, кто на улице. На улице мы выносим такой же экран, чтобы пилот, который держит ретранслятор, понимал, куда ему надо подвернуть, чтобы связь была лучше и четче ты ж кофе, да, любишь? Да, какая-то мачпала по-любому получилась. Хотя не, неплохо. Будешь? Да, и по тебе рот, конечно, втянуло меня, нахуй. Хуй не пусть. Что там, вон? Крутит. Бомбер, что ты мутишь? Крепление до усов. Уседа, по сути, система, с помощью которой дрон инициируется. Происходит короткое замыкание. Вот такие вот прожинки ставятся на дрон. Дрон при ударе в цель. Соприкасается спица с пружиной, происходит замыкание, и с помощью этого инициируется электродетонатор, который взводит взрывную часть нашего дрона, который уже наносит вогновый вплив або в рожой техніці або пехоте. <laughs> Но это был такой еще авантюризм. Первый раз мы вообще тупо в голом поле становились каким-то кустом, чтобы там побороть радиогоризонт, еще что-то. Прошли этот этап становления FPV, начиная вот от полетов на цифре, в маске, в ну, условной близости к врагу. Потом был этап работы со штативом, это на палке ты заставляешь на щехле, тоже один ее крутит по направлению, по азимуту, второй там опять-таки в маске же стоит, летит, и там третьим мавиком это все светит. И потом мы уже дошли до ретрансляторов, которые мы поднимаем в небо и с помощью которых мы с видеокартинкой до самой земли до самой цели которую нам требуют урадуй давай выставляем плюс взлетаю Наши FPV в повітрі, пару минут підльотних. Зорієнтуйте, де вони саме. Посреди улицы в Андреевке вылазят два гранатометчика с одноразками. Один делает выстрел, они это фиксируют. Мы уже как раз были на подлете к селу, и там еще второй, типа, разворачивает. И мы вначале подумали, что прилет был, а нифига а то был выстрел. И мы уже, типа, я тогда пилотировал, направляю нашу фпв уже в него. И попадаем ему четко, там, не знаю, в пятку, наверное, если судить по видео. Ну и получилась очень красивая картинка. И помогли штурмовикам, не дали этому пидору сделать выстрел. У него как результат оторвана нога по колено у этого паренька. Но я сомневаюсь, что он выжил, потому что логистика и эвакуация с Андреевки была крайне типа, непростая на тот момент для врага. Блять, пишечка, это пиздец. Я и буду одна текать. как ты одна и не Три хвилини підльотні FPV. Что была наша FPV-шка? Пехота сказала, что пидоры, пидоры трехсотятся. Ебать их дохуй. Викурили. Все, мы их викурили, текают. Ну, бы они съебались все нахуй с позиции, блядь. Ну, вообще, если вы в на истории, это вообще очень классно. Ты, у тебя вообще никаких ограничений нет. надо идти и просто в ёбы. Все, что вражеское, можешь Это очень распространенное мнение, что это очень так легко, и типа ты видишь результат. В этом есть доля правды, да, ты видишь результат конкретно своей работы, потому что у тебя картинка, ты видишь, как ты влетаешь там в машину, в технику и так далее. Но для того, чтобы это был такой результат и чтобы это все хорошо получалось, мало просто уметь летать. Ты можешь там научиться на симуляторе, там немножко предречиться, там на улице полетать еще на FPVшки так, ведь ты сможешь летать. Но тут есть очень много нюансов, например, там тот же самый рэп, погода, обстрел отсутствие картинки, которая подсвечивает и так далее. Большая дистанция, там надо ориентирование также знать. Это все-таки нюансы, которые не рассказываются в всех вот этих и школах и так далее. Зачастую в таких школах мало людей, которые были на боевом. А он там что стоит или нет? Бля, походу, да. А, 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 Давайте нахуй в дрону ебали. Проб подбили. Петушары, ёпт. Например, на Бахмуте мы занимались поддержкой штурмов, и это мы называли рыбалкой. В принципе, там каждый раз, когда ты туда летишь, там постоянно какая-то техника едет, и постоянно мы ее там прихлопывали. Дошло до того, что они просто там несколько километров дороги сетками затянули, типа, мы их закошмарили. Все шарут с русских, типа, а русские долбоебы нее страдают. Ну, у нас уже тоже особенно технику мангалы наваривать, те же сетки использовать. Но ну, оно действительно эффективное, но хоть как-то спасает. Пускай там по тебе долетит из трех FPV, по тебе долетит один. Это уже куда приятнее, чем все три словить ебалом. По РЕБу было проще как-то. Тут и РЕБа больше, и немножко другая география рельефа. Те же самые кабы, арта и так далее. Они очень сильно начали охотиться за ФПВ-шниками. условно, типа если они там находят, они начинают туда накладывать очень плотно и очень долго. Дрончиков ебудь в хвосты в рыбу, так сказать, як что замечают. Начинают кабами обстреливать и так дальше. На тебе ничего не пожалеют, если засечуть. Вот и все. очень быстро приспосабливается к этому всему, приспосабливает свой рэп к этому, к нашим, так сказать, засобам, к тем же FPV, поэтому мы тоже стараемся постоянно менять частоты, как управление, так и видео, выдумывать что-то новое, чтобы, ну, сказать, допустим, они нас ждут, типа, на одном со своим рэпом, а мы заходим, по сути, с другим, и они охуевшие, блядь, как оно все залетело. Были недетоны, вот я, мы наблюдали у ребят со второго меха, тупо дрон типа падает прям в блиндаж к Пидерам, блядь, и не он. Ну, пидор проявил остроумие, он схватил дрон, его выкинул с блиндажа, и он, блядь, затонировал. Блядь. Ну, соответственно, пидор, скорее всего, 300, типа, может, и 200 даже. Блядь, русская смекалочка. Ну, типа, блядь, да, они их расстреливают, они взрываются, типа, лопатами пиздят, ну, типа, куча видео в интернете с этим всем, чисто, блядь. Я всегда всем говорю, блядь, не повторяйте ошибок, долбоёбов то, что выдает государство, типа, yeah. я так сказать, державные дроны, это говно откровенное, в которое нужно вложить еще снова же такие свои деньги, и поменять там некоторые компоненты, чтобы оно долетело на дистанцию и достигло своей цели, а не упало и в поле. какие ты бачишь шляхи для покращения FPV вообще в нашей стране? Да в FPV надо. Пиздец. Давайте FPV будет работа. Вот и все. заряжена. Остаток здесь. А -а -а. Ротацию провели успешно. Да какой-то малята. 啊，是多少？